почалася тревога, мы все, бомбоубежища нет, мы все в коридоре. И потом был такой мощный взрыв. Зашли мы в комнату, а сосед, оказывается, у меня на фронте воюет. Он просто попросил, чтобы я поубирал тут, ну, посмотрел, что с, что с квартирой. В квартире, что полностью вырватые окна, двери, стели обвалилась. На микроволновке даже лопнуло стекло, посыпалось дребезги. Так, Зараз пообіраємо. Ну, слава Богу, живе і здорове. самое найголовніше. Я вон там стояла, якраз все летіло і прямо в прямо двері в сценку бахнуло і все. Я, я Потім вже дали тривоги, я зашла що до хати, мені окно критич. Ну, не знаю, по, мастер прийде, подивиться, то вікно буде, чи треба. А де ви стояли під час того, як був вибух? Ось тут, тут, всі, отак, там. А, а тут не плиты, двери хорошо у меня не было, я бы успела выбить. Мы сидели с собакой в гардеробной, ничего не видели, ничего не слышали. Был очень сильный бак, огромный. И уже когда вышла, я уже, хотя продолжали бабахать, но ходила с собакой под мышкой, ходила туда-сюда, в одну, во вторую комнату. Все, я не знала, что делать. Дочке позвонила, она собралась на такси ехать за мной, пока бахкали. Понятное дело, что кричала, ни в коем случае не едь. Далековато, правда, но приехала, забрала уже после, после того, как был отбой. Приехала, забрала меня, и вот утром мы приехали сюда. И наводим порядок. В первую очередь окна разбитые, одно и второе. А технику не смотрела, не знаю. Двери то же самое перекосила ее, потому что меня здесь заклинило, мне ребята открывали с, с коридора открывали дверь, потому что я была ну заблокирована, грубо говоря. Я как чувствовала, отошла от дверей. А это а окно как рвануло и все за это ну закрутило тут в комнате и, и, и прямо из дверями мы вылетело. я на дверей посмотрела ужас ужасе стало бичевала пока ничего а последние часы меня уже начало я не могла заснуть и все засудина мало. Все вроде бы э, люди там некоторые спать лягли, а я не могу от меня трусит и все. В момент выбуха я как раз выходил. Я обычно, скажем так, нефтую по и безпеки скажу честно, и часто сплю при воздушной тревоге всякого. Но в этот момент как раз, когда был удар, я выходил, потому что моя мама, девушка, сидела на коридоре, я выходил, и моя... Я с посудом улетела <свес> вместе со мной на коридор.